Май за окном цветет сирень, и песни снова о победе. Но в новостях другой сюжет, и сердце сжимается от боли где-то. Они шли в бой не за награды, не за медали на груди. Они мечтали лишь однажды, чтоб мы не знали той войны. Скажи мне, мир, за что воевали деды? За небо чистое, за тишину без беды. Так почему сегодня снова гремят рассветы от выстрелов, а нет звонкой весны? Остановитесь, люди, прошу, послушайте, ведь кровь не делит нас на своих и чужих. Мы все под небом одним, не разрушьте тот мир, что деды нам отдали живым. Фотографии в старых альбомах, глаза, что видели ад и дым. Они бы вряд ли хотели снова смотреть, как рушится этот мир. Не для того они шли под пули, что брат на брата потом вставал. Они мечтали, мы не забудем, какой ценой этот май настал. Скажи мне, мир, за что воевали деды? За детский смех и за свет в окне. Так почему же опять где-то горят дома и плачет мать в тишине? Остановитесь, люди, прошу, очнитесь, ведь ненависть не приведет к весне. Мы можем просто однажды договориться и сохранить этот мир на земле. Мы помним подвиг и верим свято, что можно жить без огня и бед. Пусть больше в мире не будет брата на брата. Пусть будет мир на всей земле.